И всем привет, с вами Сидиоджи, и это новости. Да, вчера прошел дождик, но сегодня погодка отличная. Все сухо, все отлично, я вспотел. Вчера в лазерные бои играл за 100 рублей. И сегодня что-нибудь такое интересненькое запишу. Да. И конец передачи. Все. Что делать? Подскажите. Пишите в комментариях, что мне снимать. Майнкрафт, а может быть, я не знаю что. И с вами был Сидиоджи. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. И всем пока.